Так, короче, засадил я свою ласточку. По само, блядь, не балуйся. Не знаю, как из этой ёба не вылазить сейчас буду. Так, а тут у нас что дальше? Блядь, какого хуя я поверху-то не поехал, придурок? Так, ну-ка сейчас мы посмотрим, что у нас тут дальше идет. Блядь, и хуй знает. В принципе-то можно, наверное,